Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Юрий Дудкин, военный эксперт, журналист, политолог на связи прямо сейчас. Юрий Анатольевич, здравствуйте. Здравствуйте, Александр, здравствуйте. Здравствуйте, наши дорогие зрители. Я очень рад всех приветствовать. И особо хочу отметить, что не смог, так сказать, каждому дать в комментариях свой ответ. Поэтому, в общем, так, как говорят в Украине, взагали, я очень благодарен абсолютно всем, кто у Александра на канале прокомментировал мое выступление. Были, конечно, и недоброжелатели. Я их тоже благодарю. Дай Бог всем здоровья. И мы, так сказать, я думаю, понимать будем больше друг друга, если чаще будем встречаться. Ну, естественно, и, конечно, я всем желаю недоброжелателям добра и света. Их хватает везде. Сейчас время такое очень сложное. Юрий Анатольевич, я хочу начать наш разговор с... кто с кем сейчас? Вот вообще понятно это или нет? Похороны Папы Римского. Процессия. Ватикан заявляет, что непосредственно в день 200 тысяч человек на площади Святого Петра. Лидеры 50 из 50 стран, там тоже Зеленский, он выходит, ему аплодируют. Выход, конечно, немного странный, потому что он не в компании жены вышел, но, тем не менее, с лидерами ему тоже рукоплескали. Позже появляется до самой церемонии встреча в папском доме, где, это видно, там служители Ватикана, они убирают стулья, то есть это такая закулисная история. Этим и славится Зеленский, да? Ему очень хочется поймать кого-то в кулуарах, как артист же, да, поймать за кулисах, о чем-то перетереть, договориться. И так это все, в принципе, и выглядело. 2 стула они убрали, на них сидел Зеленский и Трамп. Они что-то друг другу говорили. Пресс-секретарь пишет, что 15 минут это все прошло. Обменялись какими-то мнениями. Там же был Стармер и Макрон. Они как всегда, Макрон держал за плечо Зеленского. Что-то пытались объяснить Трампу. Может быть, и даже из-за коленку держал. Попало на фото плечо, понимаете? И исходя из всего, и потом все пошли, то есть мы понимаем хронологию. То есть вот они переговорили, потом пошли на церемонию, и после церемонии обещается быть еще одна встреча. Подробностей мы по состоянию на момент нашего разговора не знаем. Но складывается впечатление, что Трампа таки окучили Стармер и Макрон. Хотя с точки зрения самого характера, то, как нам преподнесли первую встречу Трампа и Зеленского, тут много вопросов возникает. Как вам кажется, вот эта встреча на похоронах, вообще, конечно, цинично, да, на похоронах обсуждать будущую войну или будущий мир, или будущие какие-то соглашения, но тем не менее, будет поворотным моментом? Нет, конечно. Вы знаете, в ключе вашего вопроса сегодня мне с утра пришла такая потрясающая мысль, что в своей собственной стране его народ, Зеленского, в основной своей массе ненавидит, а западный мир обожает. Вот это, наверное, в истории цивилизации это уникальный случай. Да, были там, конечно, и Горбачевы, и Ельцины, и прочие негодяи. Но все-таки у них, я так думаю, по сравнению с сегодняшним днем, было больше сторонников было. Вот. Это со временем народ прозревает, и взвешивая на весах, что мы потеряли и что мы приобрели, производит переоценку ценностей. То, что Зеленский сегодня еще находится в фаворе на Западе, я в этом нисколько не сомневаюсь. Это их человек. А Зеленскому, как мы уже с вами отмечали в прошлый раз, нужна слава. Это артист, это шоумен, это, по сути говоря, такой, знаете, коверный шут.
Вот если король на него не обращает внимания, для него это все. Это смерть. Поэтому для Зеленского очень важно сегодня оставаться популярным. Неважно на чем. На костях, на крови, на чем угодно. Ценой жизни миллионов украинцев. Для него это абсолютно не важно. Западному миру такой болванчик очень выгоден. Во-первых, вот эти вот все мантры о вступлении Украины в НАТО, которые поют наши недополитики, уже 30 лет они эту мантру поют, для Запада это абсолютно не важно. Почему? Потому что Украина и так выполняет все инструкции Запада, все указания Запада. Из НАТО идут прямые команды и планирование на сегодняшний день стратегических планов по боевым действиям на Украине. НАТО это все планирует, не украинский генеральный штаб. Поэтому для Запада будет Украина в НАТО, не будет, это вопрос 22-й. Но, как вы правильно сегодня отметили, действительно, это кощунство, это, я не знаю, это даже не кощунство, это слишком мягко сказано. Какая-то вот такая, знаете, иезуитское отношение к совестливости и порядочности людей, когда действительно умирает высший сановник католицизма мирового, очень человек популярный, очень человек, который стремился всегда всех помирить. Даже, простите меня, нетрадиционно сексуальные меньшинства с гетеросексуалами. То есть я не сторонник Франциска, царство ему небесное, но я действительно снимаю перед этим человеком шляпу, что он был очень предан своему делу, он очень был предан делу мира и всегда ставил на первый план в разрешении всех вопросов Библию, Святое Писание. А здесь, как говорится, да, был бы повод, да, как говорится, а очередной шабаш не преминут устроить те, кто, во-первых, из этой войны на Украине имеет колоссальные плюшки, да, и, во-вторых, это то, что каждому хочется покупаться в лучах этой славы, в том числе и Зеленскому. Славы безбожников, славы поджигателей войны, я имею в виду в первую очередь европейских чиновников и руководителей государств ЕС. Трамп вроде бы как сегодня склоняется к миру, делает из себя эдакого миротворца. Позвольте не доверять господину Трампу, потому как он постоянно ссылается то на Барака Хусейна Обаму, то на господина Байдена, то еще на кого-то. Господин Трамп, это ваше государство. Там всего в выборах участвуют две партии, демократическая и республиканская. Эти партии представляют собой буржуа, если говорить словами марксистско-ленинской теории. Буржуазия все 250 лет управляет этим государством. Туда не допускаются к власти никакие сословия, даже средние сословия. Я уже не говорю о более, скажем, низших сословиях. До 70-х годов в Соединенных Штатах существовала расовая теория. Это было государственной политикой. И все эти 250 с небольшим лет Соединенные Штаты то и делали, что навязывали свои порядки, как они говорят. Это, говорит, наши правила, как они говорят. Они не действуют по принципу международного права. Они действуют по правилам, которые они сами же придумали, сами же нарушают потом, понимаете? И таким образом грабят весь мир, грабят, разоряют и пытаются внушить другим государствам, что они являются доминирующей силой в этом мире. Поэтому господин Трамп был, это уже, говорится, будучи 45-м президентом, да, 45-м президентом,
первым начал поставку вооружений в Украину. Первым. То есть ни один из президентов до него не делал этого. Почему? Потому что, наверное, понимал, что рано или поздно придется столкнуться с Российской Федерацией, ядерной державой. И поставлять это уже не быть просто опосредованным участником конфликта, а это уже говорит о том, что Соединенные Штаты непосредственный участник конфликта. И на сегодняшний день, когда мы говорим о том, что в Украине, тем более в Киеве, несколько сот, если не тысяч агентов Центрального разведывательного управления, если в вооруженных силах Украины непосредственно команды всем этим главковерхам, орденоносцам этим украинским выдаются исключительно американскими генералами и полковниками, то господину Трампу здесь надо быть немножечко скромнее и начинать с того, что бы он сделал, чтобы уменьшить напряженность в прекращении огня и, например, вывести всех своих американских военнослужащих и спецслужбистов с территории Украины. Вот это было бы более реально. Ну, смотрите, тут как бы с вами можно спорить в комментариях, потому что и я призываю это делать, конечно, да, потому что есть уже по прошествию определенного времени, 4-й год идет война, есть, конечно, слова, которые подтверждают вашу мысль о управлении и управляемости Западом военных действий, слова Залужного, который четко указал на штаб-квартиру и совместное планирование операций. Прям как показания дал. Но с другой стороны, есть разные толкования о том, что американцы, Запад советовал по-другому, но тем не менее, да, то есть Украина пошла в Курскую область, тем не менее пошли вот в это контрнаступление потужное, которое наткнулось на линию Суровикина и потеряли тогда достаточно большое количество солдат. Крынки, опять-таки, да, то есть это была инициатива внутри. Поэтому здесь, наверное, скорее всего, не то, что я усредняю вашу мысль, скорее всего, какой-то определенный микс, что советует Запад и как он участвует в самой войне, и непосредственно, что мы имеем на практике. Ну, это так, ремарка. Юрий Анатольевич, Крым. Трамп говорит, по итогам сделки, урегулирования, он будет российским. Если попытаться без вот этого фанатичного пережевывания, которое мы наблюдали вчера, позавчера, да, вообще всю неделю, сначала дозировано, а потом попунктно, да, вот этих планов, вот это вот, мол, план США, вот это план Украины, там, с вычеркнутыми, переиначенными позициями, то Крым тут как бы ключ. Но если глобальнее еще посмотреть, то это ключ к Гренландии для Трампа. Это ключ для Канады, для Трампа. То есть, если мы вообще возьмем вот эту игру и посмотрим на нее, попробуем проанализировать максимально объективно, то все укладывается в некий его замысел, Трампа замысел, который спотыкается о реалии или о том, что происходит на земле в Украине, о политиков, о Европу и так далее. Как вам кажется, тема Крыма, которая вот сейчас фигурирует в переговорном процессе, куда вывернет? И вот опять, опираясь на вот эти фотографии 15-минутного, как пересеклись Трамп и Зеленский, там много можно чего считать. Вот правда. Зеленский, одни смеются, пишут, что Зеленский как бы просит это слово из 3 букв «дай». Да, другие говорят, что вот смотрите, окучили Трампа, он теперь будет на стороне Европы и Зеленского. Третьи говорят, что наоборот, судя по фотографиям, Зеленский пытался как-то осаждать, судя по жестикуляции, да, вот на этих снимках в папском доме, наоборот, что пытался справиться с напором, группа поддержки из Стармера Макрона, и Трамп себе на уме. Чей Крым? И
И, собственно, как вам кажется, он чей останется или будет? Потому что достаточно серьезная тема признания, внимание, Америкой полуострова за Россией. Александр, я еще вспоминаю, вы, кстати, сами рассмеялись, задавая этот вопрос, потому что он, уже даже на 11-й год нахождения в составе Российской Федерации действительно выглядит немного смешно. Это все равно, что спросить на сегодня, спустя 200 лет, чья Аляска, понимаете? Вот, поэтому Крым на сегодняшний день находится в составе Российской Федерации. Это раз. А второе, ведь вопрос Крыма Трамп поднял неспроста. Причем, как бы, да, вы правильно сказали, как бы вскользь так, чохом. Вот. Но в этом есть, скажем, большая подоплека. Я сейчас объясню, почему. Да, действительно, это является, я считаю, позорищем для Украины, когда в 2014 году на фоне этого нацистского Майдана, абсолютно безголового, инспирированного Западом и на западные деньги, на американские деньги, Российская Федерация путем такой же спецоперации, бескровной спецоперации, сумела достичь своих целей. И правильно сделала, потому что на сегодняшний день, если бы Крым оставался в составе Украины, там бы не просто кровь лилась рекой, там бы Черное море было Красным морем, понимаете? Поэтому то, что случилось в марте 2014 года, безусловно, является следствием безмозглой политики украинского руководства, я имею в виду Януковича, который проглядел все, что можно было проглядеть. Ему разведывательные органы, спецслужбы доносили регулярно, я говорю совершенно ответственно, что вмешательство Соединенных Штатов на тот период времени, в 2013-2012 году, когда он был президентом, вмешательство в украинские внутренние дела является беспрецедентным. То есть уже тогда разведслужбы Великобритании и Соединенных Штатов шуровали в Украине на полную катушку, готовя этот Майдан. Но немножечко не дошуровали в Крыму. Почему? Потому что из 2,5 миллионов граждан Украины на тот момент, которые там проживали, всего лишь навсего порядка 150 тысяч это были крымские татары, крымчаки и караимы, и 270 тысяч это были этнические украинцы. Все остальные это были исконно, скажем так, этнические русские люди, которые там проживали много-много поколений, еще со времен Крымских войн. А Турция воевала с Россией за Крым порядка 250 лет. Поэтому, причем там действительно проливалась кровь не украинская, а русская кровь проливалась. И Черноморский флот, который потом уже был не в части в Украине и фактически был уничтожен украинским руководством, российский флот там формировал свою парадигму лучшего флота, мирового флота. В принципе, он так на сегодняшний день и остался. Я не беру только Черноморский флот. Я беру весь флот Российской Федерации. Но, может быть, потому что я служил в этом военно-морском флоте на Дальнем Востоке, и я знаю, о чем я говорю. Следующий момент. Почему Трамп все-таки затрагивает тему Крыма? Вы правильно коснулись вопроса Гренландии, Канады, там, всего этого детского лепета, который был, мы слышали из уст господина Трампа. Пока что, заметьте, все ушло в небытие. Вот Трамп исключительно занимается украинскими делами. Причем занимается и теряет рейтинги. Это уже отмечают американские социологи. А теряет рейтинги.
И ему нужно, естественно, наверстать это дело. Когда он будет заниматься Гренландией, к примеру, все-таки Канада – это более твердый орешек, чем Гренландия. Когда он будет заниматься Гренландией, я уверяю вас, американцы, рядовые американцы, ну, как бы им фиолетово, будет Гренландия в составе Соединенных Штатов или не будет. А вот то, что американские налогоплательщики, которые прекрасно понимают, куда ушли их деньги, миллиарды долларов, сотни миллиардов долларов, не востребуют от Соединенных Штатов эти деньги обратно, себе же в карманы. Это в первую очередь идет речь об инфляции, которая на сегодняшний день галопирует в Соединенных Штатах. Цены растут не по дням, а по часам. Я имею достаточно большую информацию, у меня много друзей проживает в США. Конечно, цены растут. И американцам это не нравится. Очень серьезно не нравится. Не нравится то, что Трамп занимается не столько внутренними делами, сколько занимается делами внешней политики. Где-то 20 часов в сутки. А все остальное у него уходит на внутренние дела. Причем на внутренние дела разборки между демократами. Так вот, проблема Крыма была затронута лишь только в связи с тем, что Трамп не сбрасывает со счетов приватизацию Гренландии. А для того, чтобы узаконить эту приватизацию, ему нужно будет выходить в Совет Безопасности ООН, на сессию Генеральной Ассамблеи ООН. И если он признает российский Крым российским, то, безусловно, ему захочется, чтобы Россия на этой сессии Генеральной Ассамблеи ООН поддержала его в приватизации Гренландии. Вот какой расчет делает господин Трамп. Но с Канадой я бы не стал торопиться, потому что это все-таки другая экономика, другая территория, другой народ, там двуязычие. Там очень много проблем в Канаде, которые, может быть, окажутся господину Трампу не по зубам. С Гренландией может быть все гораздо проще. И еще раз говорю, это козырь, он же любит это слово, он предъявляет всегда Зеленскому, какие ваши козыри, где ваши козыри. Так вот, козырь Соединенных Штатов в будущих событиях по Гренландии как раз состоит в том, чтобы признать на международном уровне Крым Российской Федерации, в составе Российской Федерации. Вот так вот. Юрий Анатольевич, сегодня Песков, ссылаясь на, я так понимаю, Герасимова, ну, там, в принципе, прямо на Герасимова, сделал сообщение, что Курская операция завершена по освобождению Курской области. Это официально объявили, официально с российской стороны, вот, скажем так, констатировали. С утра еще украинский генштаб давал информацию, что есть очаги сопротивления на Курщине, конечно, бравируют там Белгородской областью. Я нетривиально хочу задать вопрос. А какая выгода и какая роль Курской операции для вооруженных сил Украины? Вот какие ее итоги можно подвести? Если мы, понятно, там, это все, конечно, там, и военная пропаганда, и многие там моменты, то есть, но мы берем как факт, что Россия говорит, мы освободили Курскую область. Просто держим это в уме. Правда, неправда, частично правда, если есть какие-то еще очаги сопротивления, что там в Сумской области рядышком, что там по приграничью, там серые зоны, буферные. Меня интересует, вот если брать разрез истории вот этого противостояния, вот этой всей войны и ударов по северу, мы помним, как начинались походы в Брянской области как бы русских, россиян, которые там под предводительством ГУР, Буданова, они составляли вот это РДК, да, Легион Свободы России, РДК, и разводили руками, нас там нет. А в конце концов все превратилось и пришло к этому.
Что означает Курская операция в этой войне? Ну, во-первых, немножечко уточню, что существует сейчас РДК, не существует, это мало кому известно. Потому как, скажем, на внешний контур, на журналистский контур участие этих товарищей в войне с Российской Федерацией на сегодняшний день пока что не наблюдается. А вот батальон имени Богдана Хмельницкого в Российской Федерации, он существует. И принимал, кстати, активное участие в освобождении Курской области. Я расшифрую. Это тот батальон, который состоит на 100% из бывших военнослужащих ВСУ, взятых когда-то в плен, прошедших проверку, фильтрацию и зачисленных в этот батальон. И должен вам сказать, что воюют они отменно. У них есть, во-первых, боевой опыт, это не новобранцы, а во-вторых, то, что это является своего рода позором для Украины, когда кадровые военные на сегодняшний день воюют в составе военнослужащих, в составе вооруженных сил Российской Федерации. Ну, это очень интересно. Я хочу добавить, это очень интересно, потому что об этом батальоне не слагают и не, с помпой не трубят из каждого утюга, как в тот период, о котором я говорю, вот первые походы на территорию Российской Федерации по северу, как это делали раньше с украинской стороны по поводу РДК. Это очень важно, потому что об этом батальоне вообще мало кто знает. И на этом не пиарится шибко. Да. Следующий момент. Давайте я отвечу непосредственно на ваш вопрос, для чего нужна была Курская операция. Вообще, конечно, задуманное по Курску, по приграничью Курской области, но это чистейшей воды была, конечно, авантюра. Я думаю, что те, кто задумывали эту операцию с помощью иностранных спецслужб, разведок, космических разведок и так далее, прекрасно понимали, что она продержится всего лишь энное количество времени. Но нужна была для того, в первую очередь, чтобы, захватив некий плацдарм, у Зеленского был повод для торга. Якобы для будущих, может быть, переговоров, которые он, например, сам себе запретил своим же указом. Но, тем не менее, это уже об этом проговаривались и некоторые его шоколята, типа Подоляка там и так далее и тому подобное. Что это нужно будет в будущем. Они, видимо, думали, что захваченный плацдарм в Курской области будет навечно украинским. Это первое. Второе. Как правильно говорят многие эксперты военные, что действительно захват вот этого плацдарма в Курской области был своего рода этаким обменным фондом. Если, мол, вы захотите получить вывод подразделений ВСУ из Курска, Курской области, то, безусловно, освобождайте нам там то, чего мы захотим. Херсон, Запорожье там, и так далее и тому подобное. Как мы видим на сегодняшний день, это имеет под собой смысл того, что я говорю. Во-первых, вот в этом мирном, так называемом мирном плане господина Трампа, там уже звучат те мысли, которые, например, звучали еще год назад, когда в Курск ворвались подразделения ВСУ. То есть американцы говорят, Запорожская АЭС это принадлежать будет Соединенным Штатам, мы берем ее под свой контроль. Значит, российские войска на захваченных плацдармах Запорожской и Херсонской областях в правом берегу Днепра должны будут освободить эти плацдармы, отойти назад. Граница, с линии соприкосновения, грубо говоря, линии фронта, а я напомню, она более 2000 километров на сегодняшний день. Граница по линии Днепра замораживается. То есть я так себе представил на минутку.
ну и вы, наверное, как прекрасно знающий Киев, Киев тоже разделится пополам, да? То есть левый берег будет российским, а правый берег будет украинским. Идиотская вообще, идиотский план. Я еще глупее ничего бы себе не представил бы. Вот. Так вот, то, что намечалось по Курску, естественно, это являлось авантюрой. Ну и в ином смысле слова, если так брать, говорить по-народному, да, на каждое, так сказать, интересное место всегда находится болт с левой резьбой. Поэтому воевать с таким государством, как Российская Федерация, где в вооруженных силах, принимающих участие в специальной военной операции, участвуют только контрактники. Только контрактники. И там никого не ловят, подчеркиваю. Там нет вот этой вот политики на улице гоняться и заламывать людей и загонять в военкоматы. Там добровольцы есть, фактически. Ну, смотрите, есть. тут давайте так, это для чистоты, чтобы там никто не обвинил Давайте. в какой-то глорификации и чем-то еще. Это мои данные, я за них отвечаю. Это не голословная история, написанная какой-то российской оппозиционной прессой. Мобилизованные срочники, да, они первые полгода службы подвергаются тому, что принято называть дедовщиной, и их маринуют на подписание вот этого контракта. Они не хотят, но через условия, давайте так, солдатского быта срочников, многие из них подписывают. То есть немножко другая система. Вот это. Но, безусловно, тут как бы деньги, вот это все, то, что дает российский контракт, да, это тут как бы я не спорю. Но есть определенная ситуация со срочниками, и она действительно очень серьезная. В том плане, что... Возможно. В том плане, что Возможно. это правда. То есть это конкретные случаи, которые есть у меня личное свидетельство тех и других людей. Поэтому тут, смотрите, вчистую не играет никто. Но тем не менее, продолжайте, пожалуйста. Возможно. Я не спорю с этим. Но здесь очень уместно взять эту тему в общие рамки. То есть среди даже призывников, тех, которые идут на контракт, среди добровольцев абсолютно разные проценты вот того, что вы говорите. Годковщина и дедовщина, когда я служил в 1979 году в вооруженных силах Украины, галопирующей была. Просто вот процветала. Понимаете? Это не говорит о том, что вооруженные силы Советского Союза были дряхлыми. Слава Богу. Была такая мощь, что весь Запад стоял на ушах, боялся советских вооруженных сил. А тем более тех вооруженных сил, которые были размещены в Восточной Европе, в странах Варшавского договора. И там тоже была годковщина и дедовщина. Но это ни в коем случае не сказывалось никак на обороноспособности этих соединений, объединений, подразделений. Я скажу другое, что за 2024 год, а это тоже правда, в военкоматы Российской Федерации, и здесь, как говорится, мне никто не может ничего противопоставить, ежедневно приходило по 1000 человек. И более, по 1000 человек ежедневно со всей Российской Федерации. Разве это не показатель? Ну и, конечно, мы не можем, так сказать, обойтись темы того, что президент России, говоря о мире и говоря о каких-то будущих переговорах, включает в том числе и этот вопрос отмены мобилизации, зверской, насильственной мобилизации, которая сегодня существует в Украине. Вот это стоит тоже во главу угла. А вы заметили, что ни в одном плане вот ничего подобного нет? Наоборот, где говорится о войсках, то там это никаких ограничений требует Украина. Да. Вот мало того,
Вчера, например, Reuters опубликовала, ну, как бы, инсайт, что специальный представитель Трампа Уитков при встрече с Путиным будет просить, это не на бумаге зафиксировано, а на словах, после того, как гипотетически будет подписан мирный договор между Соединенными Штатами, вернее, простите, при посредничестве Соединенных Штатов между Украиной и Россией, будет просить Россию оставить вооруженные силы в Украине в ограниченном количестве и с самым современным оружием. Тогда я задаю вопрос. А неужели они считают, что Россия, объявив громогласно еще в 22 простите, году о том, что она проводит демилитаризацию и денацификацию, пойдет на это? То есть нужно будет, говорится, поступиться собственными принципами, ну, в конце концов, авторитетом в народе, да, президенту России, чтобы отрабатывать назад, оставить в Украине при существующей нацификации вооруженные силы. Их не будет, я уверяю вас. По истечении специальной военной операции, неважно, в каком она качестве закончится, либо это будет капитуляция, либо это будет разгром и прохождение российской армии через всю Украину, это не важно. Украинских вооруженных сил в том качестве, в котором они сегодня существуют, их не будет. Ну так, а тогда куда, подождите, а куда тогда нагребают? Вот сегодня приходят кадры из отстойника ТЦК, там яблоку негде упасть. Наловили, и люди вот сидят, отдыхают, сидят, вот ждут своей участи. А куда тогда этих людей? Тут тоже такой момент очень, очень важный. Без вооруженных сил вряд ли что-то получится. Даже в Стамбуле ограниченное число, но достаточно большое число современной армии было прописано. Поэтому, погодите, тут вы когда говорите, там, Путин не может это уступить, Путин может это уступить. Нет. Ну, я не помню, вот за 25 лет правления Путиным в Российской Федерации и в качестве президента, и в качестве премьер-министра, чтобы он говорил что-то вслух публично и этого не исполнял. Я этого не помню. Если вы вспомните, приведите пример. Но если Путин говорит, что украинской армии не будет, и это он дал четко понять, в плане демилитаризации Украины, то, безусловно, ее не будет. Правдами, неправдами, не мытьем, так катанием, но он это сделает. Вот посмотрите. Далее, вопрос стоит очень важно. Вы говорите, нагребают этих людей. Несчастных, я бы так сказал, добавил. Но дезертирство-то никто не отменял. Из нагребавших сегодня ТЦКшников в украинскую армию людей 40% не доезжают до места назначения. Они дезертируют. Это говорят официальные органы в Министерстве обороны Украины. 40% дезертиров сегодня. Ну и потом вы говорите, что с ними делать. Вы знаете, когда произошло объединение Германии, причем такое скоротечное, на скорую руку, то вот так вот лепили его и выводили в чистое поле сотни тысяч военнослужащих в Россию, то в то время у Федеративной Республики Германии не было проблемы с тем, чтобы расформировать национальные вооруженные силы Германской Демократической Республики и вывести их вообще за поле закона. То же самое будет и здесь. Если в будущем еще, я говорю, я не знаю, это, как говорится, одному Богу известно, в каком качестве сохранится Украина, то там, очевидно, будут новые существовать и уставы, и законы, и они будут, эти вооруженные силы, формироваться на иных принципах. Я еще раз говорю, я не люблю предсказывать, это не мое, как говорится, кредо. Но, тем не менее, я считаю, что в нынешнем составе
в качестве, в котором находятся сегодня вооруженные силы Украины, ну, это, я вам скажу, очевидно, могу сказать смело, вермахт в самом настоящем смысле этого слова. А спецслужбы украинские – это гестапо, которые осуществляют прежде всего политический сыск внутри Украины и уничтожают всех инакомыслящих, причем физически зачастую. Ну, давайте тогда коснемся ликвидации генерала Москалика в Москве. Сегодня пришла информация о том, что разработчика одной из систем РЭП под Брянском ликвидировали. Ну, получается, при всей той мощи и при ваших параллелях касательно ВСУ, что является, конечно, вашей субъективной точкой зрения, и тут можно с этим спорить, и прям крепко спорить и не соглашаться. Я, например, с этими параллелями не согласен, но тем не менее, давайте тогда зададимся вопросом, а почему так легко и вольготно действуют спецслужбы других стран на территории Российской Федерации, конкретно украинских спецслужб? Получается, что найдено какое-то, ну, если не противоядие, то какие-то возможности Россию переиграть на этом поприще. Ну, давайте еще уточним ваш вопрос, Александр. Вы не произнесли одно слово. Методом террора. Да, вот подрывы автомобилей. То есть в одном и в другом Украины случае, да. Да. Это терроризм, называется в международном праве. И, кстати, Соединенные Штаты очень часто помогали спецслужбам Российской Федерации пресекать попытки терроризма на территории России. По их данным, так сказать. Теперь, что касается успешности, неуспешности. Ну, я скажу так. Иностранным спецслужбам гораздо сложнее действовать на территории Российской Федерации. Я не имею в виду здесь спецслужбы Украины. Объясню почему. Во-первых, все разведки иностранных государств, я имею в виду европейских, американских спецслужб, как правило, центрами этих разведок являются посольства. Это не секрет. И все дипломаты, в принципе, всегда были и являлись агентами спецслужб. И вели в каждом, так сказать, каждый по своим направлениям определенную работу. Далее. Что касается украинских спецслужб и их действий на территории Украины. на территории России. На территории России, простите, да. Я заговорился. Безвизовый режим. Вот что является причиной массовых проявлений вот этих спящих людей, которые за какие-то мизерные деньги пытаются осуществлять акты терроризма. Однако вы опять же не упомянули, что количество пойманных до того, как они совершили эти теракты, действительно оно внушает, так сказать, доверие российским спецслужбам, которые действуют также очень эффективно. Но я уже не берусь говорить о том, что СБУ и ГРУ, скажем так, вербуют несовершеннолетних, вербуют стариков. Стариков вербуют, понимаете? Те, чьи где-нибудь когда-то права были ущемлены на территории Российской Федерации. Я не беру даже тот факт, что сегодня телефонный терроризм, да, который осуществляется с территории Украины на территорию России, что я имею в виду? В первую очередь выкачивание денег из граждан России. Это миллиарды, триллионы рублей. Это все организовывают спецслужбы Украины. Что абсолютно не делают, давайте опять же смотреть правде в глаза, спецслужбы Российской Федерации. Вы когда-нибудь видели, чтобы в Киеве спецслужбы Российской Федерации кого-нибудь взорвали? Я думаю, хватило бы, например, одного Искандера на сегодняшний день, да,
чтобы накрыть Зеленского и его гоп-компанию одним махом. Ну, это было бы уже просто бы эффективнее, чем запускать туда каких-то террористов, подкупать украинцев за какие-то 10 тысяч гривен, чтобы они там чего-то взрывали и чего-то там кого-то стреляли. Но это не серьезно. Это Ну, не Искандеры в том числе со своей круговой погрешностью попадают и по домам в том же Киеве. Нет, Искандеры не попадают по домам. Искандеры, может быть, сбивают случайно, и они падают на эти жилые дома. Вот это более вероятно, потому что российской мощи для того, например, чтобы стереть с лица земли тот же Харьков или Киев, ну, хватило бы за одни сутки, как это сделали израильтяне с Газой. Ну, поверьте, это же так. Разве не хватает мощи российской, чтобы подобные акты, варварские акты совершить, как это сделал Израиль в Газе? Или, например, это делали фашисты в годы Второй мировой войны. Элементарно. Но из чисто гуманных соображений Россия этого не делает. Я говорю это абсолютно откровенно. Почему? Потому что есть масса иностранных журналистов, которые давно это признали, что у России хватает сил, средств для того, чтобы украинские города стирать. Но не делается этого. А все вот эти, как это американцы говорят, когда они уничтожили Мосул в Ираке, когда они уничтожали другие города на Ближнем Востоке, сопутствующие ущербы. Понимаете, когда 200 тысяч граждан погибало за одним махом в Мосуле, они сказали, это сопутствующий ущерб. Мы метили военные объекты. То по сравнению с Киевом, с другими украинскими городами, это не происходит. Разве это не так? Ну, смотрите, мы вообще приходим к тому, что... Об этом, кстати, Песков сказал, о том, что... Ну, так а зачем Зеленский... И так вот, есть такое мнение у ряда людей, экспертов, и они правильно, наверное, тоже. А зачем Зеленского менять, ликвидировать? Нет, России это не нужно. Вопрос с легитимностью, да, то есть первое лицо не военная цель. Вот как можно вывести вот эту черту, да, под действие Российской Федерации. Нет, я хочу вернуться к вопросу, что значит слово российского президента. Не потому, что я его защищаю там, и так далее. Это в теме нашего разговора. Когда-то господин Путин в самом начале этого конфликта, с началом СВО, премьер-министру Израилю Беннету дал конкретный ответ на этот вопрос. Когда Беннет его спросил, вы убьете Зеленского? У вас для этого есть все. Он сказал правильно, абсолютно то, что вы сегодня сказали. Сейчас сказали. Это не сама цель у меня сегодня убить Зеленского. И я не собираюсь его убивать. И он свое слово держит. Хотя мог бы это сделать просто по одному щелчку пальца. Отдать распоряжение и все. И этот вопрос был решен. Как это сделал, кстати, Ельцин с господином Дудаевым. Вы помните, да, эти события в Чечне? 2 ракетами из истребителя Дудаев был уничтожен. Прямым попаданием. Как только Дудаев включил сотовый телефон. Однако Путин этого не делает. Это не его самоцель, действительно. Цели другие, более глобальные. Поэтому то, что на сегодняшний день господин Зеленский еще жив, надо отдать должное господину Путину. Ну, смотрите, это, конечно, многие назовут ваши слова глорификацией и российской пропагандой, потому что... Согласен, да. Так и будет, так и, собственно, и подразумевается, наверное. Так и Трампа называют, что он транслирует российские нарративы. И что? Нет, ну, понимаете, когда Трамп говорит о том, что... Ну, вот там же был этот пинг-понг позавчера и вчера, что... А какая уступка, да? То есть Зеленский говорит, то, что мы готовы вот, после полного прекращения огня, безусловно, вот раз и прекратили, садиться за стол переговоров, это и является уступкой.
Ну, потому что Украина жертва, на нее напали, ее бомбят и так далее. Трамп говорит, что уступкой со стороны России является то, что Путин не будет захватывать всю Украину. Мол, и это уже уступка. Это его прямая речь, это он сидел, общался с премьер-министром Норвегии у себя в овальном кабинете. Но тут я хочу еще один военный аспект подсветить, и он достаточно интересен. Значит, доклад Герасимова Путину, о котором я уже упоминал, где идет речь об освобождении Курской области российскими войсками. Это вот все сегодняшняя медиакартинка. То есть там на похоронах папы шушукается Зеленский с Трампом, Стармером, Макроном. То есть мы видим это. Здесь как бы пафосно, нарочито принимается доклад от Герасимова. Значит, в этом докладе Герасимов говорит о том, что военная КНДР, действуя плечом к плечу с российскими военными Курской области, показали стойкость и героизм, говорит Герасимов. Захарова выходит и пишет о том, что мы никогда не забудем наших друзей из КНДР. И в принципе, да, сейчас Герасимов говорил о каких-то зонах безопасности в приграничных районах Сумской области, то, что, в принципе, давал указания Путин. Но я так понимаю, что вот этими северокорейцами в России и достигли этого результата. А вот следующий результат по приграничью Сумской области будут уже добиваться без северокорейцев. Северокорейскую карту пытались разыграть давно. Я имею в виду на Банковой, апеллировали к международному сообществу и прочее, но не получилось. Какая роль северокорейцев, на ваш взгляд, и почему не получилось поднять больше шума и больше вовлеченности от мира по факту участия вот этих войск, которые сегодня официально российской стороной признаны, в боях за Курскую область? А скажите мне, пожалуйста, Российская Федерация и Корейская Народно-Демократическая Республика – это суверенные государства? Суверенное, союзное, да. Да. У них подписан бессрочный договор о всеобъемлющем сотрудничестве. То есть какую бы сферу жизни ни коснись, между Корейской Народно-Демократической Республикой и Россией всегда будет взаимодействие и сотрудничество. Это раз. В том числе и в военной сфере. Кстати, к слову сказать, на сегодняшний день Корейская Народно-Демократическая Республика уже обладает гиперзвуком. Гиперзвуком. Причем не на словах, не на мультиках, а на деле. Ну, не без помощи, конечно, специалистов Китайской Народной Республики и Российской Федерации. Второй момент. Говоря о выше мною озвученном, разве Российская Федерация не может, как суверенное государство, попросить у суверенного государства о чем-либо, в том числе и в военной сфере? Может. Конечно, может. А почему, например, на территории Украины находятся иностранные вооруженные силы, иностранные военные специалисты? И мало того, когда-то законом Украины было запрещено наемничество. Наемничество в Украине было запрещено. Указом Порошенко в 2015 году, указом Порошенко, этот пункт закона был отменен. И сейчас, я не знаю в каком количестве, но это десятки тысяч иностранцев сегодня участвуют в войне против Российской Федерации. Как-то Российская Федерация этим не очень озабочена. Она, да, говорит, сколько она уничтожила тех же иностранцев, сколько взяла в плен, но она как-то этим не очень озабочена. Почему так заботит Украину, сколько Корейская Народно-Демократическая Республика послала своих военнослужащих воевать с Украиной? Я считаю, это лишние заботы. Это проблемы Кореи и проблемы России, но никак не Украины. Вы покажите свою мощь на поле боя, уничтожая любого врага, любым оружием. Покажите. А поднимать шум в мире, это, знаете, на уровне бабки базарной.
что, собственно говоря, и очень свойственно Зеленскому. Он чуть что, сразу бежит на Запад. Туда летит за советами, за помощью, клянчит деньги и так далее и тому подобное. Ну, Вместо того, чтобы Запад войск не дает. Запад дает войска свои. Во-первых, все запуски «Хаймарсов» и других средств поражения средней дальности производят американцы. И разведка американская космическая находится на территории Украины. Она выдает программное обеспечение на все эти средства уничтожения. Поэтому давайте не будем это забывать и тем более заморбличивать. Это есть уже, это признано. Запад, американцы это признали, что мы находимся на территории Украины. Поэтому я считаю, что действия России и КНДР абсолютно адекватны. Они никаких международного законодательства не нарушают и вправе разрабатывать те планы, которые выгодны для них. Так же, как и вправе это делать Украина с Западом. Пожалуйста. Но кто победит в этой войне, это уже другой вопрос. Ну так, война заканчивается, как вам кажется? Кто сказал? Кто сказал, что война заканчивается? Вы видели хоть один документ, который подтверждает это, подписанный всеми сторонами? Я не видел. Пока что идут одни разговоры. Разговоры, трескотня, вот это постоянная, ежеминутная, ежечасовая, каждый божий день. Вот это идет, трескотня. Но я не знаю, вот я вам скажу откровенно, я не знаю целей украинского марионеточного руководства в этой войне. России цель мне понятна. А вот какая цель Украины в этой войне? Ведь земля уже давным-давно продана. Недра проданы. Люди вообще находятся, я не знаю, не то что за чертой бедности, нищенствуют. Выезжают, бегут как, я не знаю, мыши из тонущего корабля, крысы. Что еще? Какая цель Украины на сегодняшний день? Что вот это руководство пытается еще сберечь? Себя сберечь? А я вам скажу, что они хотят. Для Зеленского, его клики, война – это питательная среда. Они на этом зарабатывают колоссальные деньги. И кроме того, мы, наверное, будем завершать, да? Для Зеленского, еще раз напомню, это популярность его, вот эта мнимая популярность на Западе, для него даже важнее денег. И он пойдет на все, чтобы ее сохранить и приумножить. Ну, естественно, денежки тоже играют на этом фоне немаловажную роль. А потому, насколько для него это важно, можно судить, как он пререкался с господином Трампом в овальном кабинете. То есть, возомнил себя уже, как говорится, небожителем. Еще никто в овальном кабинете за 250 лет не позволял себе подобных вещей. И это является как раз показателем, чего хочет Украина. Да, Юрий Дудкин был моим собеседником сегодня. Пессимистично все равно. То есть, давайте так. Понятно, что там есть отношения к одной стороне, к другой стороне у вас. Но если так разобраться, окончание войны выгодно всем. Я имею в виду людям. То есть, и когда мы там говорим, что этого окончания не будет, а будет дальше все вот это происходить, вот эта мясорубка, извините, это, конечно, возможно и правда. Мы не знаем, мы с вами не на картах Таро здесь гадаем. Но нужно же как-то все равно выходить на какой-то мирный трек. Александр, дело в том, что в годы Великой Отечественной войны, а я это сужу по рассказам моих дедов и моей бабки, тоже хотели рядовые граждане окончания войны. И тоже хотели. И то, что было в годы Великой Отечественной войны, на сегодняшний день не сравнить по средствам убийства,
посредством разрушений, посредством массового уничтожения людей. Но все, абсолютно все люди, советские люди, подразумевали мир и спокойствие через победу в этой Великой Отечественной войне. И я уверен, что просто вот поверьте мне, я, наверное, человек религиозный, я понимаю, что я говорю, но тем не менее нельзя мириться с врагом, который желает тебя уничтожить. Если не мы его, то он нас. А я уже стоял на грани уничтожения. Лично я. И я понимаю, с кем на сегодняшний день идет эта война. Спасибо. Юрий Дудкин был моим собеседником сегодня. Благодарю за время и мысли. Друзья, благодарю за комментарии. Пишите, что думаете. Пишите, как считаете нужным. Единственная просьба, не забыть поставить лайк или дизлайк. Вот как вам нравится. Главное, реагируйте на то, что происходит на канале. И с удовольствием почитаем мы с Юрием Анатольевичем ваши комментарии. Берегите себя. Все равно, ночь темна перед рассветом. Всем добра и света. До скорого.